Ты же наваришь варенье Да? ты и на А ты тебе... бы вы покушали? То просто сердечки отсылаем. И мы им сердечки в ответ. Тима, ты разочаровал. Мама что, не могла красочный стол накрыть? Мы же украинцы, у нас все чисто и аккуратно. А на Пасху так вообще все блестит. Зачем пошли пошли за столом? Не разочаровывай, иначе люди будут вписываться. Этот видос реально позорный. Твоей маме огромное замечание, как хозяйки. Это просто трэш позор. Д. Д. трэш. Д. Позор. Привет, Арсений. Йоу. Привет, люди. Тузик ведь комнатная собачка и аккумулятор, и дальше надо будет, может, структуру снимать, даже не имея времени хотя бы раз в год убирать в машине, перевозящие молочные продукты. Сердечку кинем. Хорош. Пойдет. Класс, Арсений. Ну что, чого ти акумулятор знімаєш? Щоб не крали. Я його і знімав, хоч машина ночувала во на этаж. Я його і не знімав. Сердечко кину. Чай, як назва, чи кофе? Привет, Сережа. Спасибо. Среди ваших нет да, бог ты мой. Всегда включается Сирий на Не знаю, что. Димон хотим нас удивить крашенными курочами яйцами. Так, цены ми миллион раз бачил. Вот бы свои показал. Ютуб. Пробовал. Пробовал. включив рекламный контракт будучи боссом у него еще все еще впереди хорош наверное у сырники которые третий день подряд уже мало кому интересны вы про что Знаете, я вопрос задаю, ще ніхто не, не на один вопрос не відповів. Мені нравилась математика, но я її ніколи не вчив. Привет, Тетяна. Кама. Хтось пише смачного, дякую. Дякую. Уже до Пасхи у сын пожерлых. Да. Хам, конечно, действительно хам. Я думаю, что ты никому ну, не интересен. Нифига себе. Нифига. Нифига. Субтитры Букв? Что о чем? Какие буквы? Там буквы Пишешь А. Где Знак вопроса. где А. Мама организовала сырниковую неделю. Покраснела от крепкого чая. И, видимо, не только. Спасибо, конечно, Татьяна. Ну я атеист. Кто был без Алексей? Кто был без, а? Кто был а? Был без, кто? Ну а в супе картошка будто нарубленная топором, зато мама хотя бы снимает полянку, стак и не сваренных сосисок, до которых так тарелки не нашлось. Напишем Е, У, Е, У, -Э С, Оф, Корс. И что не хочу ты мне. Эй, о боже. Не отвечаю на политические вопросы. Может дай не задавать их. У брат. Обратно вопрос. Обрат вопрос. А чё варенье не ним... Что такие, Ним, ним. Всем салоне, да. Это чужая линия, мне не нравится. Саныча надо брать. Саныч самый лучший. Так, якого батьку роки? Року, он еще молоді, работа идет гарно. Батько з 73-го, а мама з 81-го. Кстати, хомку и семки забыл уже. Семки-то пробовал, а хомку-то, наверное, никогда в жизни не пробовал. Мы сами что то съемки. Кто-то написал, да. Ну, ему сердечко кинем. Хай порадуется. Будешь отмечать 9 мая. Как будто я у кого-нибудь отмечал. Не знаю. Наверное... Слідує старій традиції древній. Так і не буду. <ріху> Як не відмечав, так і не буду. Коли мене жрете, не знаю. Ви хоча коментарі читаєте, що вам по барабану. Я стараюсь відповідати. На всі коментарі але не завжди виходить. Я человек очень интересных взглядов на жизнь. Я мало что отмечаю, мало что святкую. Новый год, хибаш. Единственное, что я святкую. Даже день народження. Нет. В последнее время день народження трохи шось. Шось почал. А так. Причем и Новый год последние года не отмечаю. Так, люди, перезавантажу трансляцию, приходите в новую, погнали.